Здорово, друзья! Сегодня с вами будем смотреть на довольно интересную клавиатурку Keychron K3. Мы уже с вами смотрели на две клавиатуры Keychron, это были Keychron K1 и K2. K2 я пользуюсь уже практически 1,5 года на постоянной основе. Сегодня заценим K3. K3 это низкопрофильная 75% клавиатура. Для тех, кто не в теме, простым языком, 75% это практически как ТКЛ. Только за 6 тысяч. Шутка. Хотя, конечно, если бы так, было бы хорошо. На самом деле 75% это практически ТКЛ клавиатура, только все клавиши расположены максимально компактно, без каких-либо разделений. За счет этого вы получаете больше свободного места на столе. Так как я пользуюсь K2, я к такому расположению уже давным-давно привык. Но для тех, кто будет только переходить на такую клавиатуру, основным неудобным моментом первое время будет расположение F-ок. Тут они смещены. В стандартной клавиатуре F-ки стартуют над двойкой, тут же F-ки стартуют над единицей. Лично для меня это был единственный момент, к которому мне нужно было привыкнуть. Привык я буквально за пару дней, само собой, не только F-ки тут расположены не на своих местах, однако у дефолтного пользователя проблем с остальными кнопками возникнуть не должно. Слышал еще такую тему, что кодеры хвалят расположение клавиш Home и End. Сам я не кодер, так что не знаю, просто слышал такую инфу и до вас ее доношу. 75% клавиатура для меня это самый маленький формат, которым мне комфортно пользоваться. 60% я пробовал несколько раз, и мне некомфортно. ТКЛ отлично. Я не испытываю дискомфорта в отсутствии нужных мне клавиш. А ТКЛ в еще более компактном исполнении вообще супер. Переходим уже к самой клавиатуре. Выполнена она из алюминиевой пластины сверху и пластика снизу. Сама по себе клавиатура очень компактная, очень миниатюрная, тоненькая и легкая. Из-за тонкости и легкости пострадала немножко монолитность корпуса. Многими, но не мной любимый тест на скручивание клавиатура, ну так скажем, не проходит. Если захотеть, ее можно свернуть и сломать. Но как мы знаем, если захотеть, можно и болт сломать, если вы понимаете, о чем я. Эта клавиатура и должна быть легкой, компактной, тоненькой, и все это для того, чтобы ее легко можно было брать с собой. Для этого даже есть манерный чехольчик, который продается, правда, отдельно, но все равно с ним вот такой вот солидный мужчина. Туфлях с пакетом. Клавиатура поставляется в нескольких комплектациях. В первую очередь она может быть как с RGB подсветкой, так и с обычной белой. Также у клавиатуры варьируются свитчи. Есть версия с хотсвапом, а есть без. Если вы берете клавиатуру без хотсвапа, то вы получаете низкопрофильные механические гатероны с ресурсом в 50 миллионов. Если же вы берете клавиатуру с хотсвапом, тогда она будет построена на собственных низкопрофильных оптических переключателях Keychron. Мой экземпляр с RGB подсветкой и хотсвапом, а соответственно на переключателях Keychron. Как заявляет компания, это их собственные переключатели, они их сами разработали, об этом у них на сайте даже есть статейка. Переключателей Keychron есть целых 6 видов, в моем случае это красные. Сила нажатия у них 40 грамм, дистанция до срабатывания 1 мм, а до упора 2,5 мм. Ну и раз они красные, значит линейные. Без тактильных бампов и щелчков. После стандартной клавиатуры сразу чувствуется то, что ход у клавиш на порядок меньше. Срабатывают они раньше. Кстати, Keychron еще обещают, что их переключатели обеспечивают молниеносный отклик в 0,2 миллисекунды. Про 0,2 миллисекунды ничего сказать не могу, скажу лишь то, что работает все отлично. На этом хвастовство Keychron'ов не кончается. Они заявляют, что у них площадь стема больше, чем у других низкопрофильных переключателей, благодаря чему кейкап меньше люфтит, нет перекосов стема при печати и нет солянки в силе нажатия. Не знаю, только ли в свитче дело, но клавиатура действительно консистентна от свитча к свитчу, печатать приятно, нет такого момента, когда попадаешь на край кейкапа и нажатие становится чересчур тугим. В общем, с печатью все отлично, никаких проблем я не заметил. Приятный момент в том, что свитчи идут с череподобным стемом, а значит, что найти сюда кейкапы будет попроще, чем на какие-нибудь, к примеру, каилы. Keychron даже указали небольшой список совместимых капов от других клавиатур, что как бы странно, да, типа ты покупаешь Keychron, они тебе такие, если что, от Корсара кейкапы залетят по красоте. В теории можно даже нацепить дефолтные полноразмерные кейкапы, но это уже какая-то
Стабы в клавиатуре череподобные, за исключением капслока. Ну вот так вот, ну не влез сюда череподобный стаб. Все, что могу сказать про стабы, они с завода смазаны. Вот вроде смазки немного, но ее хватает. Стабы работают отлично и не шумят. Ну как не шумят? Они практически бесшумные. Ну и конечно же саунд-тест, он же тайпинг, как же без него. Идем дальше. Клавиатура оборудована низкопрофильными ABS кейкапами. По тактильным ощущениям кейкапы такие же, как были на клавиатуре K2. Что самое главное, хоть это и низкий профиль, но кейкапы имеют углубление в середине, из-за чего палец зачастую попадает на центр клавиши. Мало того, что это удобно, так еще и это помогает жать на центр, что исключает перекос стема. В свое время, если помните, Cooler Master сделали ровные кейкапы в низком профиле, и печатать на клавиатуре было мало того, что неудобно, так и сила нажатия постоянно была разной и зависела от того, на какую часть кейкапа вы жмете. В Keychron все отлично. В тот момент, когда я делал обзор на Key 2, Keychron в России еще не было, поэтому клавиатуры были без русской раскладки. Сейчас кириллица есть, но, к сожалению, она не подсвечивается, ну вот такой вот минус. Что касается самих кейкапов, у меня на K2 за 1,5 года они лишь не сильно полирнулись, но нигде ничего не стерлось, не протерлось, все символы целые. Тут будет так же. В комплекте с клавиатурой идет комплект кейкапов под Windows, потому как изначально клавиатура собрана под Mac. Также в комплекте есть пуллер для кейкапов, ну и пуллер для свитчей, HotSwap как-никак. Подключение. В первую очередь стоит отметить, что клавиатура может работать с Windows, с Android, с iOS и с macOS. Ну и с Linux, соответственно, тоже. На задней панельке имеется специальный переключатель выбора операционной системы. Как вы могли понять, клавиатура беспроводная. Работает она по Bluetooth 5.1, в памяти держит 3 девайса, между которыми можно быстро скакать с сочетанием клавиш FN плюс 1, 2 или 3. Кстати, пробовал играть по Bluetooth и задержек не заметил, играть комфортно. Но если вдруг чего, клавиатура, конечно же, может работать и по проводу, он тут Type-C. На задней панельке клавиатуры есть второй переключатель выбора режима подключения, ну и он же ползунок отключения. В клавиатуру установлен аккумулятор на 1550 мАч, который дает клавиатуре проработать около 34 часов. Рядом с портом USB-C есть отверстие, в котором установлен светодиод. Он горит красным, когда клавиатура заряжается, и моргает красным, когда зарядка крайне мала. Переходим на дно клавиатуры. И тут есть эдакий моментик, капелька дегтя. У клавиатуры из-за ее компактности нет ножек подъема. Ну и тут Keychron постарались выкрутиться. Нормально или нет, решать вам. Так как ножек подъема у клавиатуры нет, а регулировать подъем хотелось бы, Keychron в комплект положили разные ножки. По дефолту установлены высокие, и в комплект закинули низкие. Ну и получается, что наклон можно регулировать. Но, так скажем, чисто вот пару разиков, потому что приклеил, отклеил, и больше это не приклеится. Ой, пожалуйста, ну и не нужно. Keychron в своем репертуаре. Клавиатура очень прикольная, маленькая, легкая, манерная такая. Ощущается как действительно дорогой и премиальный продукт. Есть ощущение, что юзаешь какую-то новую механическую клавиатуру Apple для iMac, вот такую, знаете, за 29 990. Ну, будь это Apple, примерно столько бы это и стоило. Среди низкого профиля, который был у меня в руках, это несомненно топ. Для тех, кто ищет тихий низкий профиль с ощущениями короткоходной ноутбучной клавиатуры, это must have. А такие люди есть, и ко мне обращались с такими вопросами, мол, посоветуй такую клавиатуру. И теперь я знаю, что буду рекомендовать. Если бюджет позволяет, я реально рекомендую Keychron к покупке.
Кстати, в комплекте вы еще найдете брошюрку, на которой указано сочетание клавиш. Ну, к примеру, как отключить автослип мод, потому что если вы юзаете клавиатуру по Bluetooth, она периодически во время бездействия отключается, дабы экономить заряд. Вот на этой брошюрке есть сочетание клавиш, как это отключить, как сделать так, чтобы F-ки работали как мультимедийные клавиши. И забавный момент еще в том, что на этой брошюрке Keychron говорит: ребят, ну, типа софта у нас своего нет, но если вам нужно переназначить клавиши, то вот вам две софтины, одна на Mac, одна на Windows. Да, они не наши, но через них все отлично регулируется, кнопочки переназначаются, только в путь. Так что вот так, брошюрка прикольная на самом деле. Вот как-то так. Клавиатура годная, к покупке советую. Спасибо, что посмотрели данное видео. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на наши социальные сети. ВКонтакте, Инстаграм, Телеграм. В Телеге, кстати, у нас самые свежие анонсы, так что подписывайтесь и будьте в курсе событий. Ну а я с вами прощаюсь, желаю вам топовых девайсов, до встречи и пока-пока.